Машенька, связистка умирала на руках беспомощных моих, а в окопе пахло снегом талым, и налет артиллерийский стих. Из санроты не было повозки, чью-то мать наш фельдшер величал. О, погоны, змятые полоски на худых девчоночьих плечах, и лицо родное, восковое, под челмой намокшего бинта. Прошипел снаряд над головою, черный столб взметнулся из куста. Девочка в шинели уходила от войны, от жизни, от меня. Снова рыть в безмолвии могилу, комьями замерзшими звеня. Подожди меня немного, Маша, мне ведь тоже уцелеть навряд. Поклялась тогда я дружбой нашей, если только возвращусь назад. Если это совершится чудо, то до смерти, до последних дней стану я всегда, везде и всюду, более строг напоминать о ней, девочке, что тихо умирала на руках беспомощных моих. И запахнет фронтом, снегом талым, кровью и пожарами мой стих. Только мы, однополчане павших, их безмолвных воскресить вольны. Подожди меня немного, Маша, песни возвратишься ты с войны.